стучит, гремит, на пороге стоит, судьбу предвещает, расклад накрывает. Чем дело кончится, чем сердце успокоится. И на дне колоды послевкусие. Итак, что на пороге стоит, обращаю ваше внимание, чирмарчеть — это всегда то, что у нас в мечтах, то, что у нас в наших, скажем так, мыслях, фантазиях, грезы наши. Но они чаще всего очень мощно психоэмоционально заряжены и встают на богореализацию независимо от нас. Так вот здесь хочу сказать, во-первых, само по себе древо Сефирот, и оно стучит, и это означает, что очень мощно энергии будут структурированы и очень мощно выстроится, вырулится судьба. Причем здесь вот как раз судьба будет таковой, какая она должна быть, потому какие заряды вы в нее вложили своими мыслями, эмоциями и чувствами. Так, собственно говоря, стучит, гремит. И вот обращаю внимание, семерка кубков, да, и в данном случае, если в прямом положении это мечты, это фантазии, это так, ну реально грезы и так далее, то, что, скажем, логически не выстроено, как некий такой взрыв на макаронной фабрике, а когда она в перевернутом виде, она наоборот говорит о том, что все расставлено на шахматной доске твоей судьбы. То есть вот здесь вот стучит, гремит, это все, что реально структурировалось за последнее время, и оно значит, оно неизбежно. С чем связано? Больше, конечно, будет связано с тем, что вы находите какие-то новые направления в работе, если вас интересует именно работа, карьера. Но самое главное, восьмерка пентаклей в отношениях — это всегда карта, когда вы что заработали, как потопали, то, что заслужили, то получили, то полопали, слопали. И в данном случае вот что стучит, гремит, звенит. Мощная структурная система по отношениям и по работе. То есть здесь человек многое проработал и наработал. Ну и давайте тогда уже посмотрим, а что там, собственно говоря, стучит, гремит, звенит, на пороге стоит, судьбу предвещает. И вот на пороге стоит, вы выйдете из страшное вот это вот одиночество су и сво. Давайте вот так вот. Что самое интересное, вот как раз это просто выход, знаете, как прорыв, как тот нарыв, который бухыкал, вдруг выйдет. Куда выйдет? И вот обращаю ваше внимание, куда он выйдет. Вот, знаете, вам короля Пентакли, человека, серьезного человека, приходящего в судьбы других людей, что называется, с очень трезвым, четким решением. Причем это решение всегда еще и подкреплено его какими-то финансовыми возможностями. Вот стучит, гремит, звенит, на пороге стоит он. Причем он — это тот, кто серьезно, твердо намерен создать семью, создать гнездышко. В бизнесе создать настоящий рабочий механизм. И он идет еще со своими думками, со своими, вот что называется, действиями конкретными. Вот, вы знаете, у мужчин самая большая проблема в жизни какая? Он много может думать, он масло по голове может гонять годами, но ничего при этом не делать. А вот здесь он реально будет делать, действовать. Но еще раз скажу, тут, вот знаете, самое интересное, он одержим вами, как женщиной, и страшно одержим тем, чтобы быть с вами. И здесь человек пойдет на всевозможные хитрости, ухищрения, лишь бы быть с вами. И самое главное, что здесь я еще одну такую вещь скажу. Это ведь бывший, это кто-то из ваших бывших. Этого человека вы знаете. Более того, здесь еще и разговор идет о чем? Вы знаете, бывает такое, что мужчина долго запрягает, долго думает, какие-то взвешивает вещи, особенно денежные, финансовые, материальные. А тут он пришел, увидел, победил, всех нахрен послал и в первых рядах оказался. То есть здесь реально человек будет действовать, сметая, снося все на своем пути. Ждите вот такого вот серьезными намерениями в отношении вас в личной жизни. И ждите и ожидайте хорошего работодателя, классного, потрясающего человека, который создал уже эту бизнес-систему заработка и вас возьмет в готовую уже структуру заработка денег. И то, и другое идут вместе, раз 15-й аркан здесь в прямом положении, понимаете? Вы как будто долго сидели, ничего у вас не происходило, в цепях кованых, а теперь все цепи спали, и вам дается одновременно все в одном флаконе. Поставьте лайк, чтобы это, во-первых, сбылось, во-вторых, будьте благодарны Вселенной, она вам даст действительно полную богореализацию того, что я сейчас увидела в моих любимых таро. С вами была Лена Тафика, менеджер по структуризации бессознательных процессов и импульсов заряда.